Когда я надеваю белый платок сестры и вливаюсь бережно, нестерпимо, как инъекция во фрактал капилляров, как бытовая драма в заверенное резюме, ты притворяешься спящим, будто бы видишь снопы выцветших снов. Не снопы, нет, ну пусть небольшие вязанки, ботанический сор видений, цветение лица, но на самом деле наизнанку сестринский платок. Давай дружить по-старчески, по-царски. Ты будешь крошки штруделя сдувать с воображаемого рукава, а я тебе придумывать лекарства. Обозначим символы взаимной приязни, взятые с динамического потолка. Курсы, состав корабля, сквозной рукав. Долгий полет достижим, но, возможно, не сразу. Что вы делаете, шакалы? Шакалы говорят воем. Голова гонит, подминать ногу. На ловца голову поднимать руку. А ловцы, братики, легли, обнялись на три четверти закатаны рукава. А у младшенького на 7/8. Тут темно, не видно, но так и есть. Проверяем на слово внутреннюю болезнь. Нарушение целостности кости. На ловца бежим, в ловца влюблены. Любовь ему человеческая. Последняя. Я синюю тряпочку надела и потекла, текла, потом желтую надела и засияла, яла. Следом зеленую я надела и проросла, росла, потом я надела, надела красную и полюбила ла. После того я белую тряпочку на себя надела и, следуя тем же простым путем отношения тела к материи, умерла. Подожди, кромсая ножничками сад, не срежь меня, сестрица. У птицы певчей в животе зародыш сад, он замер, ее не дождали, серые ольхи Олешника. Святошина там святит, покидает китовье мясо. На всем свете вечные проблемы с энергией. Ко мне приходил работник энергосистемы. Причинял боль, страдания, получал признание. В блюдечке плавилось и разливалось сырье. Пояснял. Вода и воздух – предметы его труда. Пытка воздухом – разговорить влюблено. Пытка водой – замолчать тебя. Нет воли, сильнее воли, спокойной воды. Нет искренней, молчаливых признаний. Почему на них всегда сизый комбинезон? Отчего цыпки? Отчего мурашки? Я спрашиваю тебя. Говорить готов подноготный сырец, масса тела в состоянии покоя, экономит внутреннюю энергию заключенную в жертве. Шутка или пытка? Атмосферным бесплодием, циклом, ожидаемым, воображаемым бегунком. Отвечаю. Мясо отходленное, поле вольное, сопротивление как во сне.